Сегодня мы будем играть в игру Metal. Сейчас вы поймете, о чем эта игра, как я начну играть. Так, начать игру. Так, Алан или Эмили? Давайте за Алана, потому что он мужик. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Нефиг было бухать. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. Ну, нельзя было И вдруг мне обойти. показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Что-то под ноги Я не быстро смотрел. поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Это был маньяк. Так. Мы в клетке. Отмычку. И открываем. Есть. Нужно выбираться отсюда. Опа, молоток. Берем молоточек. Что у нас тут? Пустота. Офигенно. Так, разбиваем. Черт. Кто это там шумит? Опа. Идем вперед. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все, ждем. Ох, у него пол скрипит. Он не думал ремонт делать. Но это же маньяк. Все должно быть очень поломанное. Так. Б. Так, погоди-ка. Давай, ходи же. Что-то здесь не так. Что тут так? Ты слепой. Ходи давай. Видимо, показалось. Как оказалось, да? Слава богу. Походу он какой-то псих, а не маньяк. Так, окей. Идем. Опа. Оп. Есть. Опа. Включаем электричество. Кнопочка. И так. Нужно пароль. Сейчас я введу пароль. И вы увидите. Я ввел пароль, но он был неправильный. Все, залезай. Давай. Все. Вроде бы он не должен заметить. Ох, я испугался. Так, погоди-ка. Я пароль не могу. Вот какой пароль? Вон цифры. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Тебе всегда показалось все. Все, слава богу. Ушел этот псих. Вот какой пароль? Так.
Я пароль уже отгадал за рекламу. Вот тоже так можете сделать. Так, вот у нас открылась дверь. Проверяем наши офигенные ящики. Так, окей. Почему-то, когда мы что-то включаем, или вот этот, например, разбили, вот этот тот ключ, когда мы тут доставали, он не слышал. Когда мы хлопаем эти шкафчики, он не слышит. Офигенная логика, конечно. Опа, отвертка. Может, она нам тут... Да, есть. Опа, кусачки. И что мы можем кусачками сделать? Я знаю, может быть, что просто пылка по металлу. Может, ты нам тут пригодишься? Есть! Мы кусачками открыли. Опа, лом. Теперь все есть. Мы убрали воду. И тут у нас часть кирки А. Прекрасно. Офигенно. Хопа. Теперь. Оп. Нажимаем. Убираем. Достаем нашу. Хоба. Опа. Есть. Так, так, так. Опа. Вот оно. Черт. Какого черта? Фак. Блин. Зачем так все портить, а? Все, быстрее, беги, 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 Вася, беги. Блин. Все, есть. Сидим тут. Ну давай. Снова тебе что-то сейчас покажется. А? Б. Так, погоди-ка. Я никуда не спешу. Что-то здесь не так. У тебя в голове что-то не так. Давай уходи. Видимо, показалось. Тебе все кажется. Ох, он психованный. Почему он каждый раз повторяет одно и то же? А, блин, точно. Забыл. Включаем наш офигенный пульт управления. Так. Опа. Открыто. Окей. Блин. Что ж тут еще? Нам нужно теперь вот этот. Блин. Сейчас будем с вами думать. Что ж нам делать дальше? Нам нужно вот эту тут штуку, зажатый ключ в тисках. Нам нужно его как-то туда открутить. Что делать? Что делать? Опа! Вот он, рукоятка. Я тут хожу, такой она лежит себе. И вот этого вот скрипа он тоже не слышит. Отлично вообще логика. Оба. Хоба. Да. Уйди ты. Вот оно. Ща. Все, норм. Теперь. Смотрите фокус. Делаем вот так. Теперь. Бежим. Заходим сюда. Дверь. Закрыть. Хоба. Опа. Все. О, подарок. Здорово. И все?
Теперь ему показалось. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Конечно, ты положил коробок. И теперь говоришь, что-то здесь не так. Хм. Видимо, показалось. Есть. И смотрим, что он за подарок нам принес. Какой добрый рычаг. Офигенно. Дверь открыть. Есть. Теперь видим мы, что тут у нас. Блин, вот этот чел мне мешает. Там у нас лифт. И теперь мы берем вот эту вот доску. Доску мы берем. Доски тут нету. Опа. Нету. Окей, будем искать в других местах ее. Но все равно ж должна быть тут доска. Деревянная. Окей. Сейчас. Я нашел. Она была тут. Вот он. Сейчас мы идем. И тут у нас, видите, такие вот есть ручки. И сюда мы вставляем эту палку, чтобы эта скотина не вышла оттуда. И мы активировали лифт. Нет питания. Что, думали, тупой, что ли? Нет, нет. Кто это там шумит? Нет, да. И теперь у нас поднимается наш офигенный лифт. Давай быстрее. Давай, быстрее. Давай быстрее. А то эта тварь сейчас придет. А ну живо, открывай дверь. Значит, он еще там. Все, кажется, он ее убил. Давай. Есть. Все. До свидания. Наконец-то. Ага, Где ты, не. черт возьми? Не найдешь меня. Обойдешься. Фух. Слава богу. Будь ты проклят! Кто ты? Ну ты да, я нет. Вот он. Выход. Слава богу. Я ей уже помогал. Вот она, свобода. За 14 минут 23 секунды прошли. Ну а с вами был Евакон. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И это еще не все. Мы еще тут можем играть за другого персонажа, это девушка. И там мы должны сбежать не с холодной комнаты, а с подвала. Поэтому, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И если вам... Ой, блин, говорил уже. И тогда я сниму обязательно видео, там, где я прохожу за другого персонажа этой игры. Ну а с вами был Евакон. Всем до встречи, всем пока-пока.